Сьогодні у рубриці спорт у місті Н» ми тренуватимемось зі справжніми майстрами своєї справи. Знайомтеся, Тетяна Балашова, чемпіонка Європи 2011 року в своїй ваговій категорії із пауерліфтингу, дворазова чемпіонка України. Олександр Бондар, абсолютний чемпіон Києва, Одеси, дворазовий чемпіон України. Всім привіт! Сьогодні з вами передача спорт в місті Н. И я Олександр Бондар. Татьяной Балашовой. Покажем вам комплекс упражнений, которые вы будете выполнять на первой тренировке в тренажерном зале. Ну а как известно, перед, перед тренировкой вам обязательно нужно будет сделать разминку. Разминка будет включать в себя беговую дорожку. Буквально 5 минут нужно будет побегать для того, чтобы подготовить нашу сердечно-сосудистую систему. Ну и упражнения из э, э, суставной гимнастики, которые подготовят ваши суставы и мышцы к дальнейшим нагрузкам. В качестве разминки мы выполним три основных упражнения. Первое упражнение это будет кошечка. Оно э, для растяжения основных мышц ягодичных, бедер, мышц спины, паравертебральных и для улучшения дыхания. Татьяна сейчас вам продемонстрирует выдох и вдыхаем. Выдох и вдох. Вот. Растягиваем все наши мышцы полностью. Спина работает, ягодичные для того, чтобы подготовиться к дальнейшим нагрузкам. Также порастягиваем мышцы бедра и спины. Так как это самые большие мышцы, и они очень активно участвуют в движениях во всех, поэтому они должны быть хорошо подготовлены, да, чтобы вы не получили трав травму при нагрузках. Растянули одну ножку хорошо и следующую ножку. Вот, одна ножка ставится между ручек и растягивается. Ложимся. Главное самое следить за дыханием. Когда вы ложитесь, то вы выдыхаете. И в завершении будет третье упражнение, которое также будет задействовать те же мышцы. Но под разными углами мы будем прорабатывать. Подтягиваем колено колбу к себе. Также это делаем на выдохе. Подтянули и выдох. Растягиваем мышцы спины, ягодичные мышцы самые большие мышцы на нашем теле. Ну и теперь можно непосредственно переходить к самим упражнениям в тренажерном зале.